Мы находимся в светлой просторной аудитории. Я думаю, что вы догадались, чье имя она носит. Это литературная аудитория. Часто бытует мнение, что жизнь кипит и жизнь интересна не здесь, а где-то далеко, ну, например, в Москве или в Петербурге. Но это далеко не так. Уфа – уникальная культурная среда, уникальная культурная столица. И в этом убеждаются с самого начала студенты самого первого курса, студенты Института филологического образования и межкультурных коммуникаций Башкирского государственного педагогического университета. Именно здесь, на площадке нашего университета, в стенах Института филологического образования и межкультурных коммуникаций, они с первого курса встречаются с яркими, талантливыми актерами, музыкантами, теле- и радиожурналистами, современными писателями. Здесь проводятся творческие встречи, читательские конференции. Наши студенты разрабатывают культурно-просветительские проекты, снимают теле- и радиопередачи. Они снимают и разрабатывают буктрейлеры. Например, за 5 последних лет наши студенты сняли около 100 буктрейлеров по книгам, по произведениям таких известных российских писателей, которые живут в нашем регионе, в нашем городе. Михаил Чванов, Светлана Чураева, Игорь Фролов, Игорь Савельев, Салават Вахитов, Анатолий Яковлев, Марианна Плотникова, Дмитрий Масленников и многих-многих других. Но у наших студентов есть еще одна уникальная, замечательная возможность – получать уроки литературного мастерства. Вы спросите, как это происходит? С 2015 года в стенах нашего университета на базе нашего вуза проводится молодежный международный литературный фестиваль под названием «Корифеи». В рамках этого фестиваля встречаются маститые писатели, корифеи литературы с начинающими литераторами, писателями, которые только пробуют себя в литературе. Участниками нашего фестиваля являются школьники с 1 по 11 класс, студенты со всей России, учителя и преподаватели, издатели, журналисты, поэты, драматурги, прозаики. Это удивительная, уникальная возможность раскрыть свой творческий потенциал. Победители наших литературных конкурсов, которые проходят в рамках нашего фестиваля, после фестиваля публикуются в московских журналах, в региональных журналах. Их произведения выходят отдельными книгами. Так, например, студентка 5 курса, а сейчас она уже магистрантка, получила уникальную возможность опубликовать сборник своих лучших рассказов в издательстве «Китап». И мы ждем ее книгу этой осенью. Также студентка 3 курса Сусана Минасян, будучи первокурсницей, уже поставила свою пьесу на сцене молодежного театра. Среди лауреатов наших литературных конкурсов есть лауреаты Пушкинской премии. Эта премия есть далеко не у всех маститых писателей. Наш вуз – это первый вуз, который заключил договор с Союзом писателей России, и он был подписан в 2018 году. И это вуз, у которого есть своя уникальная литературная премия, которая носит имени уфимского поэта Дмитрия Масленникова. Мы хотели бы преподнести вам 2 подарка. Познакомить вас с лауреатом литературной премии имени Дмитрия Борисовича Масленникова Елизаветой Галимовой. Она уже выпускница Института филологического образования, студентка 1 курса магистратуры. В 2019 году я стала первым лауреатом литературной премии имени Дмитрия Борисовича Масленникова и получила ее из рук ректора. Башкирский государственный педагогический университет – это университет, который заботится о творческих людях и всячески стимулирует их к достижениям. Сейчас я хотела бы прочитать вам одно свое стихотворение. «Мое тело размякнет, вобрав в себя 70 лет, наполнится глиной и големом станет в итоге. Суставы распухнут, откажутся старые ноги пройти пусть короткий, но самый мучительный метр. Мое тело иссохнет, закроются трещины век,
улыбкой рот перед смертью опять искривится, молитвой возносится тяга однажды родиться, не может же искрой погаснуть во тьме человек. Мое тело рассыпется пылью, растает в земле, возродится звездой, прождав этого 1000 лет, будет тлеть в темноте, оставляя мерцающий след, чтобы стать снова смертным, страдающим телом. И второй подарок – познакомить вас с удивительным человеком, известным российским писателем, поэтом, прозаиком, журналистом, публицистом, литературным переводчиком, членом Союза писателей РФ и РБ, секретарем Союза писателей России, председателем Объединения русскоязычных писателей Республики Башкортостан Светланой Рустемовной Чураевой. Удивительное, конечно, место, педагогический университет. Казалось бы, просто один из вузов, но это не так. Дело в том, что он действительно за последнее довольно длительное количество лет стал настоящим культурным центром. То есть здесь не просто готовят будущих педагогов, здесь именно вот центр, в котором сходятся сразу несколько, ну скажем так, векторов, сразу несколько направляющих. Сюда приходят артисты и писатели. Здесь собираются интересная молодежь и проводятся там, яркие фестивали, не только для, скажем, там, уфимских или башкирских талантливых ребят, но и приезжают сюда со всей страны, и это не просто здорово, это интересно. Скажем, чтобы ну, там, из столицы приезжать в провинциальный вуз, даже слово провинциальный как-то не подходит этому университету, поскольку он действительно является сейчас опорным. Вот. Здесь изучают современную литературу. Причем так хорошо современную литературу знают очень мало в каких местах. Я много езжу и всегда удивляюсь вот именно уровню педагогического университета нашего. И всегда думаю, вот, а студенты этого вуза вот это знают, а вот на этот вопрос они бы ответили. И то, что здесь во многих направлениях этот университет является новаторским. То, что делается здесь, не делается нигде, а потом берется на вооружение. Ну, как, например, было с тем же договором с Союзом писателей России. Когда сюда приехал председатель Союза писателей Иванов, был подписан договор между Союзом писателей России и университетом. И это был первый университет, вообще первый вуз в стране, в котором был подписан подобный договор. И только после него уже стали другие вузы присоединяться, такие как Московский государственный университет культуры и так далее. Вот, ориентируясь именно на педуниверситет. Какие здесь проходят культурные мероприятия, невозможно перечислить за короткий срок. Надо просто на них бывать, надо слушать, смотреть. И большая радость и, наверное, даже честь то, как принимают здесь писателей, то, что они сюда приходят как на уже привычную площадку для встречи с читателем, не просто вот через книгу, а лично, глаза в глаза, и могут в каких-то спорах принять участие, могут ответить на какие-то вопросы. Это редко, здорово и ценно. Большая радость всегда приходить вот в стены Института филологического образования и межкультурных коммуникаций. Те преподаватели, которые здесь работают, сразу радуют, просто сразу хочется улыбаться, поскольку это яркие, неординарные, очень интересные люди, не просто преподающие, а именно показывающие вот масштабом личностям, показывающие своим кругозором студентам, каким должен быть педагог. Именно вот настоящий педагог, самой вот такой большой буквы. И то, что именно ИФОМК делает, действительно, наверное, делает очень мало кто. В современной России проводятся 2 совещания молодых литераторов, имеющих статус всероссийских. Один в Москве, а второй в Уфе, причем на базе педагогического университета, на базе ИФОМК. То есть сюда ежегодно приезжают лучшие молодые писатели, то есть в возрасте примерно ну, так, до 35, до 40, то есть вы понимаете, что это цвет современной литературы молодой, приезжают сюда на несколькодневное совещание, и сюда же для того, чтобы заниматься с молодежью, приезжают прям настоящие корифеи литературы современной, и на это время университет становится ну, просто центром литературы, когда 50-60 писателей, можно себе представить, да,
там порядка 6, даже 7 десятков писателей, самых ярких и самых интересных, вдруг оказываются в студенческих аудиториях. Это здорово и ярко. Более того, проводится ежегодная, уже много лет, проводится ежегодная литературная школа в Салихово, трехдневная литературная школа для учащихся средней школы. ВУЗ предоставляет возможность детям из самых разных семей, независимо от их статуса, от местоположения. Это может быть ребенок из какой-то очень отдаленной деревни, это может быть ребенок из Москвы, это может быть ребенок из Нижнего Новгорода и так далее. Это дети это может быть даже ребенок там, из Прибалтики, живущий где-то за пределами России, но пишущий на русском языке. Вот, независимо от, как я уже сказала, от места жительства, от статуса, там, от кошелька родителей, просто талантливый ребенок, прошедший конкурс, может приехать на 3 дня в литературную школу в Салихово. ВУЗ полностью предоставляет и проживание, и питание, и проезд, и очень яркую программу. И из года в год большое спасибо, что приезжает заниматься с детьми Лев Григорьевич Яковлев, московский писатель, руководитель лаборатории по работе с одаренными детьми Центральной московской библиотеки имени Гайдара. И это действительно очень интересный, яркий педагог, и то, что с ним есть возможность не просто его послушать, не просто с ним пообщаться, а получить какие-то секреты мастерства, более того, получить какую-то путевку в жизнь, потому что Лев Григорьевич пробил очень интересную такую серию в одном из центральных, практически в центральном издательстве России, в АСТ, выходит тоже не первый год, по результатам в том числе заездов в Салихово, литературной школы в Салихово, выходят книжки в издательстве ВСТ. Вы только вслушайтесь, это звучит как чудо. То есть настоящие книжки наших ребятишек, которые наших уфимских, наших башкирских ребятишек, из наших каких-то самых даже очень небольших населенных пунктов, выходят в центральном московском издательстве вместе с классиками детской литературы. И эти книжки потом продаются по всей стране, во всех книжных магазинах. Это настоящее чудо. Это, по-моему, такого нет нигде. Я в этом совершенно уверена. И это здорово. А завершить нашу встречу мне хотелось бы еще в одном литературном кабинете. Это аудитория Сергея Тимофеевича Аксакова. И на стенах вы видите реализацию культурно-просветительских проектов наших студентов и магистрантов. Это родословная семьи Аксаковых. Это уникальный проект. А на заднем плане вы видите Софьюшкину аллею. Участвуйте в наших литературных конкурсах, принимайте участие в наших фестивалях, становитесь лауреатом нашего международного молодежного литературного фестиваля «Корифея». Приходите учиться в Институт филологического образования и межкультурных коммуникаций. У нас интересно, мы ждем вас.